У нас Стас Домбровський поет в студії. Доброго доброго ранку. Добре, так? Добро доброго. Так ну не знаю наскільки ранок добрий тут у нашому випадку, тому що не я як ви одесити живете в такому стані ну напруженості якоїсь постійної, 2 травня перетворилося А тут же злилося там и Великий и 1 травня, небо святковый день. Так. На самом деле произошло еще более страшное горе. Мне лучше всего показывать, что, и, ну, и кто есть действительности, когда горе одного конкретного человека может перекрыть все то, что произошло два года назад. Умер ночью Юрий Кузнецов. И для меня лично на данный момент это самая страшная трагедия, какая только могла произойти. Поэтому вот как-то этот экзистенционализм одесский, вот это работает. Поэтому сейчас, проходя через двойное цепление, я даже страшно не чувствую. Просто есть пустота. Ушел в один из самых великих одесситов. И это настолько перекрыло и нивелировало все остальное, что мне даже страшно. Потому что там вроде, да, это массово, а тут один человек. И по чувствам перекрыто полностью все. Все равно. Вот я прошел, мне спросили, есть ли оружие, вот мы тебя знаем, проходили на прямой эфир, и я пришел вот как сквозь толпу, там такой не извиняюсь, своими словами буду называть, возле офиса ФСБ, по кругу будет вот, маленькая такая процессия он... Офи, офисом ФСБ вы называете э, собор, правильно? Да, да. Ну, вы об да. этом писали просто у себя в Фейсбуке. Да, это... просто ну, святой водой. Ну, такое глубокое мое мнение, поэтическое, это как метафора. И около этого офиса ФСБ... Это так, вот, человек 12 с иконами вокруг и двойное или тройное оцепление наших украинских солдат. Смотрите, ключевой вопрос, который ну, я пытаюсь понять, разобраться для себя, да, вот и предыдущему гостю задавал этот вопрос, и вам задам. В Одессе эти события происходили два года назад. И в них принимали участие одесситы. Они же никуда не уехали на поездах, там не вылетели на самолетах. Это много людей. Настоящие одесситы остались здесь. Правильно. Но те, кто были сторонниками там, антимайдана, да, Куликового поля, они же тоже не уехали. Произошли ли у них какие-то трансформации и восприятие там, реальности, может быть, поменялось? Знаете ли вы что-нибудь об этом? Может, вам попад ну, попадались... Такие люди, с которыми вы общались, они говорили, вот я бы, я бы туда не пошел, если бы знал и, и не пойду больше никогда. Вы знаете, я даже встречал тех, кто с другой стороны говорит, что я бы никогда бы туда не пошел. Я, бы, я сам туда не пошел, но какое-то внутреннее такое чувство, даже не то, чтобы страх, а самосохранение души или не тела, сказал мне дальше не идти с греческой площади туда. Я не могу говорить о других, я не встречал еще ни одного человека, который бы изменил свое мнение. Изменились поступки. С какой-то агрессивной защиты, так называемой, Новороссии, России, сменилась на такой едкий сарказм как средство защиты. Есть у нас типичные представители, такие очень знаковые одесситы. Ну, возьмем того же Олега, да, ну, Адекватные люди с головой. Понимаете, в чем суть? Наверное, самая страшная ошибка – это все же делить одесситов на про украинских, про российских, Одесс, Одессит, он всегда остается Одесситом. И вот в этом, наверное, самый страшный, самый огромный э плюс, э плюс э Гембель-Одесса. Сейчас постараюсь объяснить. Вчерашний конфликт такой межличностный в Фейсбуке по поводу того, что происходило с э Сашей Дуровиком, с тем Майданом, который возле э Дюка сейчас, э не возле Дюка, а возле, ну, на И вот Вступая в этот разговор, в вот этот конфликт в влазит, я понимаю, что оно так и будет дальше продолжаться, пока не начнется работа с внутренними любисом, которые, как оказывается, ну, у меня так точно есть. Если у каждого одессит, и с ним очень трудно расстаться. Одесский такой некий национализм, считать mm. себя, имея на то, конечно, полное право одеться начальник таких, гразоначальных которые заполонили весь мир. Такое ложно, ложная гордыня не за собственные поступки, а за Одессу. Вот это самый большой минус наш. Мой минус. Считать, что если я одессит, значит мне позволено быть циничным, быть так э, от страха и юморным, скрывая за это свое нежелание идти собственные страхи, быть несколько подлинковатым, не боюсь этого слова, прощать себе ошибки, уметь, иметь возможность договориться даже с врагом, хотя я не имею на это никакого права. Или же вырядить кого-то врага, так удобного мне. Вот эти такие штуки и неумение работать с собой, а засмеивать себя. Мы недавно сделали интервью с Анов Это интервью было очень простое. Мы сели возле дюка, около дюка, и смеялись. Об обрывках поставили старый э, фильм, помните, колясочка, как мы потеряны ну, И да. один 2 мая. Мы за это интервью не сказали никто ни слова. Мы смеялись и плакали. А в конце сказали спасибо за такое прекрасное интервью. Мы хотели что-то показать, но возможно, самый главный месседж. Я лично устал поле от горя от этой беды всем гемлющим, которая проецируется как некий одессизм. Одессизм – интересное такое выражение, да? Как характеристика Гервраса. Он – герой Одессы. Человек, у которого руки по в это Соня, человек э, без э, души и смысла в жизни, с, а с ярким говором. Умение продать бычки, умение сделать из Аркадии дров Арказии, а потом мужественно делать ничего, ничего не происходит. Все вещи в мире воспринимают это чтобы нейтрально, как повод для манипуляции и самоутверждения. Всегда искать свою зону комфорта, не понимая простую вещи, что вот зона комфорта, вот место, где случаются чудеса нежелание выходить из своей зоны комфорта, нежелание создать из Одессы огромную зону комфорта, некий, внутренний портофранк, скрывающийся в каждом сети. и который очень четко проявляется именно в тех, кто против него жестко. Потому что это агрессия, это страх, это непринятие в себе, это желание сделать Одессу центром мира. Одесский национализм. Не знаю, он просто уже накипело, я полностью не спал сегодня, старался об этом думать, но мне любимо забыть. Нет этого образования, тоже опыта. Есть некие личности. Я помню то, что происходило здесь 2 мая. Я, я, могу, я могу, воспользовавшись возможностью, показать видео, которое ну, вашего авторство, Вы просто будете дальше рассказывать. Оно будет идти фоном вот здесь на экране. Звук мы решили не давать. Он, восп... он а там э, просто много... Лексика. Да, там, там с лексикой не все, не все хорошо. Это всегда у меня ну, бывает. У меня чувства, чувств я спасаюсь. Так, агрессии так не очень много. Да, это было жуткое зрелище. Я при... Причем я пришел вот это совершенно случайно. Я охранял одного из э, подопечных театра-студии «Ежиков в тумане», который вдруг э, совершенно случайно решил стать мэром. И его зарегистрировали. И я ходил с ним, его и охранял когда это все только начиналось, этот человек, у уже зовут, он вышел между пророссийскими и проукраинскими. И начал рассказывать, потому что у него мать украинка, а папа русский. И у него с собой сторон полетели камни. Он убежал оттуда. А я остался. Единственное мое оружие на тот момент было вот эта камера. Такое есть иллюзия, что за камерой тебя не тронут. Ты как снимаешь, ты как бы защищен. Я не знаю, как это у профессиональных журналистов. Но меня иногда это часто, как бы, за каким-то заборчиком. Это может то из детства. Я просто это снимал. И больше всего меня поразил от толпы, когда они побежали, когда их стали догонять и кричали убей Про -российский. «убей!» Это один человек лежит, и 20-30 человек его ногами забивают. А один взял стекачку для... Рубки мяса, знаете, такой домашние. И начал рубить ему ногу. Я заметил, что я был рад этому. Я внутри себя был рад, что так это заканчивается для тех людей, которые кидали камни только что, ну, опять же, в меня же, уже про Украину, в мою Украину, в мое понимание. Но когда я в себе увидел этого зверя внутреннего, я побежал домой плакать. Так по-мужски. Спрятался и плакал. Когда мы готовили этот эфир, да, то многие, многие по, по привычке, ну, собственно, вы зацепили эту тему, по привычке говорят, ну, вы же, наверное, хотите вот 2 мая, это вот, вот опять, чтобы вот в студии там какая-то была дискуссия между теми, теми, кто остался, да, я говорю, абсолютно я не хочу, так, ну, такого эфира я точно не хочу 2 мая. Противостояние было, о нем нужно говорить с точки зрения, возможно, ценностей или мировоззрения да, тех людей, которые принимали участие в тех событиях. И тут же я не зря спрашиваю, а как Одесса с этим живет, поскольку если копнуть глубже, то ну, Одесса ⁇ это такой большой обломок большой империи. У нее ну, сама история такая имперская. Здесь ну, имеется в виду Российская империя. Да? Ну, так культивировалось. Здесь и это мы построили, и это построили, и тут такие хорошие люди, умные, и вот эта вот специфика, ну, специфика некоторая, там, э, мировоззренческая Одессита, это они не такие, как все остальные, ну, ну какой-то анклав, поскольку, ну, хорошо, Одесса это Одесса, но есть Одесская область, самая большая область в Украине, вы выезжаете за пределы Одессы, вы уже не видите этой Одессы, то есть это вот сам город, да, и возможно ли это в каком-то временном отрезке изменить вот, вот, вот или избавиться возможно от, от такого комплекса обломка империи со всеми отсюда вытекающими проблемами как ни странно не только то есть это не только плюс но это и проблема для для одесситов, о чем вы тоже сегодня говорили вспоминали да именно вот эти вот маркеры расставленные как имперские да вот они рано или поздно опять ну мы же тут мы, мы у нас тут все великое мы же ну, были хотя я просто смотрел программу да хотя с другой стороны одесситы говорят да это мы Украина да мы говорим на русском но мы Украина но все равно где-то вот этот вот, весь этот багаж он как, как тяж, тяжелейший рюкзак все равно там есть и вот тащить приходится Одесса была единственная защита и оправдание этим имперским амбициям у нас никогда ничего не происходит потому что мы все хитрее 2 мая этот миф разрушился и с этим очень тяжело жить. Принять то, что мы такие же обычные, как и все остальные. Просто с... вот подсветела шапочка гордыни два года назад. Вот что произошло. Ведь на самом деле и с той, и с той стороны были, действительно. Разность в своем мнении. Ну вот что-то как какая-то коса нашла на камне. И это кому-то было очень нужно. И не кому-то, а вот знаете, ну, имея свой опыт, тюремный опыт, попадая в камеры, мы всегда между собой, так называемые, босики, ссорились только с подачей. Кумагьев, ну, оперативной части. Так и в этом случае. Начали стрелять первые правоохранители. Как по моему, опять же, это мое субъективное мнение. Но я считаю, что если искать кого-то третьего, то все-таки выйти на те первые выстрелы, когда начали убивать людей. Это так. Это было кому-то очень-очень нужно, это прошло беспокойно. Я, я, должен... я не говорю о том, что было. Это было, да, мы это видим, мы пытаемся разобраться до сих пор, два года подряд разбираемся, а что это было, как это произошло. Но это произошло. Я говорю еще раз о том, как возможно избавиться от этих маркеров, когда, э, ну, знаете, вот эта вот манера, она не только Одессе присущая, но везде вставлять этот твердый знак, гастрономы, ресторан, это, ну... Ну, смешно, да, зачем вы этот твердый знак дописываете? То есть не зря проводили реформу алфавита и правописания для того, чтобы от него избавиться. Но нет, это же вот мы сейчас тут... Аптека, и почему там в конце нет э, твердого знака, уже до, до смешного доходит, да? Э, окей, я вот, захочу... вот этого твердого знака как избавиться? Вот, в сознании? Я или... могу лишь поделиться собственным опытом. Об этом надо говорить, говорить честно. Будучи честным с собой, я каким-то образом разбираюсь с собой. Будучи честным с другими, я не даю себе права впоследствии так поступить. Но об этом надо говорить, говорить правду и только о себе, не о других, а о себе. Возможно, так действительно каким-то образом уже донесется и отложится. Для меня это важно, признавать свои ошибки, причем открытым текстом. Вот сейчас мной руководит это, и говорю, и делаю это потому что. То есть мало того, что основное, то подсознательный уровень не для чего вот я сейчас дописываю этот знак. Потому что моя, мой гастрономный. Ну, Вы же мы же так читаем гастроном. Ми. Вообще да. гастроном. М ну, да. Да, но там твердый знак. Что с ним но делать, как тоже Гастрономик, потому что это мое. Чем он отличается от других только этим твердым знаком? А я хочу отличаться. И я дописываю этот твердый знак по одной простой причине. У меня занижена самооценка. Единственное, значит... Ну, как я могу ее поднять, это дописав себе мягкий знак. Я говорю об этом, мне становится смешно с себя, я убираю мягкий знак. Возможно, так. Потому что после такого признания уже невозможно с этим твердым знаком жить. Но если не будет этого признания по поводу того, что и как, то будет у меня этот твердый знак. Больше, чем сам гастроном. И пусть он будет тухлая рыба, или, ну, или никогда жареный бычков Отличаться тем, что есть внутреннее наполнение или нет, Казаться проще, чем быть. А менее классически хорошо и правильно профессионально казаться, это и есть одессизм. Одессизм, но на самом деле это не, не, только проблема Одессы. Если говорить в целом об Украине, мы о тех событиях говорим именно в контексте Украины, поскольку там был очень важный фактор, это приехавшие ультрас, болельщики, да, это не просто одесситы вышли 2 мая, мы решили пройтись, и тут Куликово Куликово поле стояло очень долго, да, да не, не, не знали, как его просто свернуть в, уже в, как, это, это проблема не только Куликово поле на самом деле на Майдане тоже все происходит с точностью э, ну, на самом деле это все массовые мероприятия, которые вот имеют э, такой антураж они заканчиваются тем, что там остаются маргиналы в Киеве всегда проблема в 2004-м в 2015-2014 году да, была проблема, а как теперь это все дело убрать? Майдан стоял же, уже до смеха доходило. Там они начнут сажать помидоров, водить детей, там детские сады построят, кто-то начнет жить там. Ну, то есть никто не знает, как теперь от этого всего упаковать и поставить на полку до лучших времен. В Одессе на Куликовом поле то же самое, с точностью один в один проходил. уже думали, как от этого, ну, куда это дети, да, кто туда приходил. И, собственно, вот главный вопрос был. А для Украины в целом, то есть не, не, не наличие Куликова поля, еще чего-то, а наличие возможно и, або, не наличие отсутствия идентичности для всех регионов. То есть Донбасс потерялся в своей идентичности и до сегодняшнего дня пытается ее найти. Центральная Украина на это все и думает, что я красивая, такая большая, такая дурная, не знаю куда идти. Да? Западная Украина со своим вот, этим вот многие путают, это не снабизм. Такое высокомерное отношение ко всем остальным. Мы же культура, мы же австро венгрия бывшая, да. А вы, а вы тут, вы что? Я жил в Черновцах. Да, такое. О, Черновцы это отдельная история тоже, да. Это, это меридиан черновицы и все остальное. Это, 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 это... Я, я говорю, мы потерялись в идентичности, пытаемся какие-то создавать полуискусственные вещи вместо того, чтобы говорить... картинка ну, припасы на да. картинку и заказаться за вот этот миф, это причем не проблема не только же Одесса, это вообще даже не проблема по сути, это, наверное, какой-то 2016 год, который стоит принять и полюбить в себе, что ли, когда казаться стало более удобоваримо, платежеспособно, более богато. И это приносит какие-то плоды. Ну, то есть некие эфирные такие вещи. Я 10 апреля смеялся. Это было очень страшно, на самом деле, и, и, и анекдотично, то, что я увидел здесь вон, 10 апреля, когда 15-16 бабулек ведут сзади три каких-то мужика, это настолько явно видно по канатной, вот они идут с иконами, а, спереди их уже ждут бойцы правого сектора, где они стоят. То есть это какой-то, ну, остановить это, не остановить это бред, но останавливают тогда, когда начинается противостояние. Вот такие какие-то вещи, они настолько явно ярко видны, вот. Вон из Одессы, Бандеровские. Но И это уже, уже вот другой, другое ш... видео. Там ваше закончилось, насколько ну, я понимаю. Ну, моих видео довольно-таки много, потому что все, что я делал, это снимал, в конце концов залез на машину, прочитал стихотворение. Ну, поэт. Э... Э... Ну, как бы да. <сёк _> это было, знаете, это страшно. Среди <сёк _> этой толпы находится страшно, потому что ты не знаешь, откуда прилетит камень, потому что она без вика. Она не то что не без вика, а там уже нет никаких идей, никакого... Там есть э, и эта спонтанность, ужасная жуткая спонтанность, которая произошла 2 числа. Этот, э, вот мы с Сережей это обсуждали, это сумасшедший совершенно случай, абсурд, вышедший из-под контроля, и глупость власть придержащих, которые довели до того, что этот абсурд вылился. Вот это как убрать непрофессионалов, чтобы на будущее вот такие вещи не выходили из-под себя, ведь спланировать такое невозможно реально. Можно ли ждать провокацию, от а идти в сторону и ждать, что же из этого выйдет. И чем хуже выйдет, тем лучше. Получается так. Ну, по, ну получается так. Да мы же сейчас не, не, не изображаем из себя каких-то там политиков на больших ток-шоу, когда говорят заведомо вещи такие, которые хорошо ложатся на недумающую аудиторию. Ну, простите, но такое мое профессиональное мнение о политических ток-шоу, когда просто сотрясание воздуха конф... и вот этот конфликт, Пафос, который... Страсть. Пафос, страсть, конфликт, плюс подогревание. Обязательно нужно эмоцию такую дать, негатив огромный, да? Да, вот, да вот, вот все вот так вот, вы, вы туда, то есть э, ну, присущий приматом бросаться э, чирсикалием. Это на, на работе, это сейчас просто у нас заводы не работают, и еще много людей начали свободно мыслить, потому что им больше заняться не ищем, работы нет, понимаете. А, но, тем не менее, большая прослойка еще людей, они такие приходят с работы, уставшие, и им нужен какой-то цирк. Цирки не интересны, там мучают животных, об этом уже все знают. Если же у нас каналы, можно присесть и вылить все это говно на начальника, на себя самого, на кого-то, на, кого на какого-то эфирного, там, из да, Порошенко, или, ну, потому что они виноваты, они насрали на меня в не смыли. Это же все они. Они не подняли тарифы на газ. Не понимая вообще картины, вообще не разбираясь в этом, значит, он сразу поднял тарифы, значит, не думает. ну, вот такие какие-то вещи, это удобно. Удобно вылить свой негатив какое-то довольно-таки деструктивное русло. Так проще. Ну, мне так было проще очень долго. Мне до сих пор так иногда проще. Мне проще кого-то оскорбить, чем заняться собой. Я с женой так ссорюсь постоянно. Чем ниже поступки, тем выше ему оправдание. Это как бы нормально.